Немножко пыльно, немножко шумно, но все же стройку люблю безумно я, как художник, но только у меня перфоратор вместо красок и кистей. А еще я цемент мешаю, кирпич на кирпич кладу, кирпич на кирпич кладу, кирпич на кирпич кладу. Я обои клею, стены, потолки белю, стены, потолки белю. Я гвозди и тюбеля циркуля.